Я участвовала на проекте Голос Диты, но я не прошла. Я тебя узнала, ты пела эту да, песню на, на премию, одной да. премии. Почему не повернула? Потому нет. что все бы сказали, что я мы знакомы с тобой, и я подсудила. Такое было чувство, что весь мир меня покинул. Было обидно. Я очень хотела попасть в чью-то команду, но не сбылось, значит, дальше надо идти не обижаться. После эфира я вот пришла в школу, и все такие, молодец, ты очень круто спела. Меня начали узнавать на улицах, на концерты меня приглашали. Я начала серьезнее относиться ко всему, что у меня есть. Больше заниматься вокалом. Спасибо! В принципе, так изменилась моя жизнь. Я очень рада. Что ты пришла еще раз, что ты не сдалась. Я воспринимаю этот проект как толчок в мой новый мир. Такая сильная девочка, как Галя Дубок, это украшение моей команды. Галя, а? мы будем с тобой петь в разных манерах. Ты готова к этой сложности, не зная, что это будет? Да! В бой! Для Гали вообще этот проект является каким-то испытанием. Да-да! галя она очень большой трудоголик она очень много работает ее даже вот нельзя остановить Вот это должно быть. Оказывается, не все так просто. У меня не получается петь народным голосом. Нет, смотри. Вот здесь вот подошли. Один раз я уже не прошла в шоу. Я не могу себе позволить пролететь второй раз. Я сегодня докажу, что Тина Карлс зря меня не взяла в команду. Сделай все, что ты умеешь. умничка, я в тебя верю. Мы верим в Галю. Давай, котик,

Дякуємо тобі дуже за такий чудовий вибір репертуару Молодець! Молодець! ти нас ніби повернула у цьогорічне свято Івана Купала зараз? Поки ми слухаємо Наталю, що ж вона думає з проводу твого виступу, тому що всім серцем тобі допомагала. Наталю Так, да, тому що це дуже красива ідея номера. Это вот крещендо, это называется, когда от тихого э, звучания мы переходим постепенно нарастая, нарастая, нарастая. И, конечно, это требует огромной энергии, огромных сил для того, чтобы держать вот это вот напряжение все больше и выше и сильнее и мощнее и шире. Я поэтому тебе в конце говорила, шире, еще шире мне хотелось. Очень красивая идея. Ты хорошо с ней справилась. Хочу тебя поблагодарить э, за твой характер, потому что в эту минуту э, после прошлого эфира, я думаю, миллионы украинских деток э, благодаря тебе понимают, что приходить и верить нужно, даже если что-то не получилось, даже если ты первый раз не прошел, нужно прийти еще раз и победить. И ты большая молодец, я горжусь тобой, и вместе с миллионами украинцев. Спасибо большое. В народных песнях душа нашего народа. Мне так нравится, что в таком возрасте ты интересуешься такими песнями, исполняешь их с таким мастерством и с такой любовью. Спасибо большое. Ну а зараз дуже хвилюючий момент. Буквально за мить ми дізнаємося оцінки Галя, а твій виступ тобі самі сподобався? Mm, ну, мабуть, так. Да. Ти все, що запланувала, все втілила в життя? Так. Mm, да. Ніхто тебе не відволікав? <ріху> Скільки б ти собі поставила? Десять. Um, ти заслужила на десять? Mm, напевно, так. Ой, самовпевнено. ви всі такі дівчата самовпевнені? Моя оценка – 9 баллов. Спасибо. Хорошая оценка, очень хорошая. Эмоционально, конечно, это было бесподобно. Выступила настоящая артистка. Моя оценка – 9 баллов. Спасибо. 9! Я видела, что ты стараешься. Но я видела, что еще чуть-чуть хватило ширины Ты немножечко как вокальный так и энергетической. Поэтому оценка будет высокая очень, но все же такая, чтобы ты понимала, что тебе нужно учиться. 8,5. с половиной. Спасибо. Зараз на экране мы увидим средний балл нашей маленькой вокалистки Гали Дубок. И и висим! Классные балл. это очень хорошая оценка. Мені мій бал. подобається. Я тебе вітаю. Ти знаєш, що ти можеш бути локомотивом, який веде свою команду до перемоги. Тому що від кожного з вас залежить результат. Знаєш? Так. Біжи до зіркового тренера. Давай. Я горжусь. Ми всі Так.